Божия это радость Божья, потому что все от Него им, его славу ему. Знаете, сегодня было много сказано, и мы потихонечку так приближаемся к кануну святого Рождества, да, потому что в мир явился Святой, в мир явилось Божество для того, чтобы даровать что-то людям. Как вы думаете, для чего родился владение Иисус Христос? Для чего Он был нам дан? Зачем? Есть три важных аспекта, для которого Он явился сюда на землю. И эти важные аспекты, они очень сильно влияют на нашу жизнь, на наше вообще существование. Первое, это для того, чтобы освободить нас от рабства. От рабства какого? Земного. Земное рабство, помните, 400 лет рабства в Египте израильтян, евреев, мучившихся, их издевались, нагружали, это земное, это все. Сегодня мы также переживаем это земное рабство, когда на работах нас заставляют и по воскресеньям работать, и по субботам, и, и в любые какие дни, чтобы ты работал, работал и еще раз работал, не давая тебе ни отдыха, ни покоя, ничего. И ради чего? Ради каких-то бумажек, которые, ну, по сути, они сегодня есть, завтра их нету. Еще больше нас хотят вообще перевести на цифры. Да, для нас это не сокрыто, и это все идет к этому. Тогда вообще мы будем рабами, ничему себе не принадлежащие, ни себе, никому. Но Христос явился для того, чтобы освободить нас от этого рабства, чтобы мы стали независимы от этого, отделенные. И это рождение его, оно очень важно для нас. И если сегодня ты чувствуешь, что ты еще до сих пор раб этой системы, пора ли задуматься? Может, что-то надо поправить? Может, что-то надо поискать, чтобы наладить ту нарушенную систему, которая однажды произошла, да, во грехе, в Адаме. Вторая, это, да, система, которая свобода от рабства греха, которая внутри нас уже поработила. Не внешность нас давила, а внутренность, которая нас поработила, от которой мы избавиться не можем. Мы рождены во грехе. И вот вторая стадия Иисуса Христа рождения на этот свет, на эту землю, потому что Бог есть свет, да? это чтобы нас освободить от внутреннего греха, дать тебе и мне свободу, полной грудью дышать, не угрызая себя ни в чем, думая, что ты что-то делаешь не так, что ты запят нам как-то. Это его второе знаменательное рождение. А третье, знаете, какое знаменательное рождение? Вот задумывались вы когда-то, я каждый раз задумываюсь, и оно меня все больше и больше интересует. Мне нравится, потому что я познаю того, того кому я принадлежу, по сути. Все целое и всеобъемлющее я ему принадлежу, потому что все от него и ими к нему вернется. Помните, как Иоанн Апостол сказал в начале своего послания? Он сказал, в начале было что? Слово. И слово было у Бога, и слово было Бог, и ничто не начало быть, что начало быть. То есть все от начала произошло им во имя Его. И мы явились также по Его милости и явлению Его. Но Он третью стадию свою явил для того, чтобы нас, как однажды от Адама, разделил грех и общение с ним, целостность с ним, связь, как сегодня, да, есть такое, раньше были телефонные провода, на, ну, э, телефоны были на проводах, обрезал провод и нет звонка, никто до тебя не дозвонится, ни с кем ты не пообщаешься. Сегодня, да, беспроводная сеть, но и то, батарейка села и все, забыт, не знаешь, не можешь ни с кем пообщаться. Вот также есть и третья стадия Иисуса Христа, рождение Его на эту землю, чтобы соединить тот разорванный провод, который однажды был разорван водами, чтобы соединить то общение, которое было однажды разорвано, чтобы мы стали сопричастны целостности к Нему. И я вот сегодня хочу говорить об этом, да, еще будет много сказано о рождении Иисуса Христа, о явлении его, о чуде, которое произошло, да. И, ну, я как бы такой, хочу немного поторопить события, забежать наперед, как бы первый. Ну, оно мне очень приятно, потому что это... Мое и твое спасение это твоя и моя радость. Это сегодня то, ради чего мы здесь находимся. Потому что если бы не, не было явлено это знаменательное событие, ничего бы не было. Было бы, наверное, как в начале, да, земля была безвидна и пуста, и дух носился над бездной, над водой. Было бы, наверное, вот все вернуто вот в то неизвестное. Но у Бога всегда есть план. У Бога всегда есть замысел, которому Он каждого из нас готовит. Потому что однажды Бог положил начало, и однажды Он его совершит. Все от Него. Как бы мы это хотели бы или не хотели, нравится нам это, не нравится. Другой вопрос. Готов ли я быть в этой лодке, которая сегодня плывет по течению, против течения, плывет по этим водам и направляется в тот небесный Иерусалим? То, для чего Бог и все, все это соделывает и держит. Да, есть многие вопросы непонятные, почему так и для чего. Сегодня пастырь Затронул такой интересный, и я так э, в телефоне глазком увидел, он затронул о троне, и так мне напомнил один прекрасный момент. Кстати, в Библии это описывается, но немногие это замечают. И я многое время, когда я читал, я никогда не обращал на это внимания. А вот сегодня, буквально вчера, я перечитывая, вникая, и я обратил одно внимание, и оно меня заинтересовало. О троне. Я не знаю, у нас тут будет, я так понял, трон какой-то. Ну, явно не для пастыря. Его не будут тут... За, за, ну, ну. Для Иисуса Христа, я так понимаю, да? Для, для младенца. Нет? Это не трон. Нет, не трон? Но он выглядит как, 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 как трон. Ну, ладно. Это такое. Трон обычно, да, делают для кого? Для царей. Для весьма-весьма великих. И я сегодня понимаю, что это тоже не ошибка. У Бога, вы знаете, нет ошибок. У него нет случайных или необъяснимых каких-то спонтанных явлений. Нет, у него все четко до каждой мелочи продумано. До каждого. Мельчайшего момента. И вот э, когда мы читаем, знаете почему Матфей начал с родословия? Знаете же, да, как оно начинается? Родословие Иисуса Христа. И я вот когда начал перечитывать это, я никогда это, я всегда старался пропускать, потому что оно мне особо как-то было непонятно и необъяснимо, почему. Почему, Матфей, ты начинаешь с родословия Иисуса Христа? И когда я начал перечитывать, то я понял, знаете что? Что это родословие Иисуса Христа никакого образом не имеет к нему отношения. Казалось бы, да? Что ты такое, Андрей, говоришь? Ну, как это не имеет никакого отношения? А на самом-то деле, да. Потому что родословие Иисуса Христа перечисливается здесь до Иосифа и точка и никаким образом там Иисус Христос не переплетается если взять луки родословия там тоже есть и там никаким образом там вообще другие имена другие и казалось бы какая-то ошибка в библии ну какой-то абсурд произойдет и можно себя завести в такое заблуждение и думать, все, Библия ошибочная, куча ошибок, что-то тут не то. На самом деле нет. Очень интересный момент, который я начал размышлять, я начал искать, думаю, Господи, я никогда не обращал на это внимания. А на самом-то деле Иосиф от колена Давидова – это потомок царей, это который был от колена царства, от царей. А Мария, вы знаете, от, от каких колен она вообще происходила? Нет, никто не вникал. Священника. Помните сестру Марии? Елизавета? А кто ее был муж? Захария. А кем он был? Священник. В Марии родословие – это священническое. И можно сказать, что Иисус Христос, Он стопроцентный священник. Но самое еще интересное оказывается, что Иисус Христос – это же незаконный ребенок Его слова. Ну, это знаете как? Это когда я, допустим, или вы поедете в интернат и усыновите себе ребенка. Вот что произошло с Иисусом Христом. Его усыновили, усыновил Иосиф, став его фактически земным отцом. Когда, помните, он узнал о том, что Мария каким-то чудом образом забеременела его первая реакция. Он думает, ну все, я из того колена, которое, ну, фактически от колена Давидова, от царственного колена. И тут такое происходит, когда я еще жены не знал, жена мужа не знала. И что делать? Он хотел ее в тайне просто, чтобы никто ничего не узнал, не потому что за такое, да, было побиение насмерть но, когда он это решил сделать, явился ангел ему, явился и что он сказал? Он говорит Иосиф, не бойся принять Марию, ибо тот, кто в ней, он от Духа Святого, и дашь ему имя. Прими ее. Почему? Потому что этим Бог подчеркнул, что он также есть царь и будет царствовать во веки. Помните, как Бог обещал Аврааму, что царству ему не будет конца. Аллилуйя. Почему? Потому что явится тот, который будет фактически целесообразно царем во веки, неизменный. Но чтобы это царство было стопроцентным, Бог хотел подчеркнуть о том, что родится ребенок от колена царей. Он будет привязан к этому царству. И вот когда Иосиф усыновил его, как отца земного, да, то он уже назывался сыном их приемный, но от колена, потому что когда Иосиф, он в любом случае он ему рассказал, к, чью, ну, какому, к чему он принадлежит, его колено, откуда происходит, то есть, что у него последовательность от царя Давида, Соломона и пошло. А Захария, да, это священник был, и Елизавета, Мария это колено священников, И тем самым Бог дал понять, что он соединил два в одном и царя, и священника. И сегодня, по сегодняшний день, мы радуемся и славим, потому что Бог есть царь. Царь, независим от того, что мы пытаемся сегодня возвести, там, он, он не привязан к этому, но он является фактически царем и священником. Потому что, да, когда Мария пришла к Елизавете, заграл младенец у кого? У Елизаветы. И исполнилось Духом Святым. Там тоже интересно описывается, как родился Иоанн. Очень интересно. Там не описывается, что познал э, Захария Елизавету, и она зачала и родила. Там просто зачала и родила. И пробыла Мария в течение... То есть, когда ангел пришел к Марии, он говорит «Мария» у тебя сестра беременна, которая называлась кем? Насмехались над ней, неплодная. Все как-то пытались ковырнуть ее. Вот твой муж священник, а вот ты вот какая-то, не, ну, Бог на тебя не обращает внимания, ты неплодная. Как вы думаете, столько лет жить в до преклонных годов? Многие уходят в суицид, вы знаете? Большая часть статистики происходит, что когда постоянно тебя будут клевать на одно и то же, многие уходят в такие страшные вещи, что даже объяснить невозможно. Но у Бога также был план на эту ситуацию. У Бога всегда есть четкий план. Если мы следуем Его плану, то всегда тебе благо и благословение будет сопровождаться. Всегда радость будет тебя вознаграждать. Да, не всегда она бывает, как нам хочется. Нам хочется всегда этой радости. Но всему есть свое время. И так уже говорил Соломон, и оно продолжается. Мы не можем изменить ту систему, которую Бог построил. Мы можем только принять ее с радостью сердца и двигаться в ней, веселясь и благоухая, благовенствуя и благоденствуя и благовествуя по миру о том, что дана вам радость, дан вам Спаситель, мне и тебе, чтобы освободить нас от рабства земного, чтобы освободить нас от рабства греха, чтобы даровать тебе место там, где Он изначально тебе его даровал. Мы же все оттуда. Дух, душа, она вернется туда, откуда она и принадлежит плоть, она останется здесь. И вот Бог соединил эти три вещи в одном, явив себя, даровав нам спасение. И вот эта вот книга Матфея, она очень сильно подчеркивает. А знаете, что в Матфея еще сказано 18 главы? С третьего, ну давайте с первого стиха, в то время ученики приступили к Иисусу и сказали, кто больше в Царстве Небесном? Интересовало их, ну, какое место они займут. Они же уже все-таки понимали, где и как они находятся. Ходят, что-то делают, они уже себе меряют, ну, я что-то, наверное, заслуживаю. Иисус призвал дитя, поставил его посреди них и сказал, «Истинно говорю вам, если не обратитесь и не будете как дети, не войдете в Царство Небесное». Итак, кто умолится, как это дитя, тот и больше в Царстве Небесном. Но дальше он говорит очень интересно. «И кто примет одно такое дитя во имя Мое, тот меня принимает». чему это? Ну, казалось бы, да? Зачем, ну, Христос так говорит? Очень много сегодня людей, христиан, которые усыновляют чужих детей. И они любят их, как собственно родных своих. И в этом Иисус тоже подчеркнул, в этом прослеживается мысль, потому что Он был усыновлен усыновлен ради того, чтобы сегодня ты и я имел спасение. И это благословение распространяется. И кто примет одно такое дитя во имя мое, тот меня принимает. А кто соблазнит одного из малых всех верующих в меня, тому лучше было бы, если бы повесили ему мельничный жернов на шею и потопили его во глубине морской. А знаете, что Исаия сказал? В 53 главе. Это подчеркивает о его независимом царстве, царе, 53 глава Исаи, 8 стиха, а, сейчас, или 5 но он изъявлен был за грехи наши и мучим за беззаконие наши. Наказание мира нашего было на нем. И ранами его мы исцелили. Все мы блуждали, как овцы, совратившись каждый на свою дорогу. И Господь возложил на него грехи всех нас. Он истязуем был, но страдал добровольно и не открывал уст своих, как овца веден он был на заклане, и как агнец предстегущим его безгласен. Так он не отверзал уст своих. От уст и суда он был взят, но род его кто изъяснит? Помните, Матфей пытался изъяснить род? Вначале, что я говорил. Род от Иисуса Христа. А здесь Исаия говорит, род, кто его изъяснил? Из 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 ну, какой человек может объяснить, от какого рода он находится? Это невозможно, потому что он не от этого рода земного. Это божество. Но он воплотился, избрал, да, избрал ту семью, которая была чиста и непорочна. Потому что невозможно Святому родиться в грехе. Но невозможно. Тогда бы терялось все Божество. Всякий смысл. Абсолютно терялось. И Бог избирает. Бог сегодня избирает. Бог сегодня дает детей тем людям или другим людям. Он знает, почему и для чего. И вот тут -то тоже Он выбрал. И многие сегодня спорят. Он там от этого рода, да он вообще не от этого, да он просто человек. Нет. В нем присутствует и священничество, и царство. И Бог избрал не случайно Иосифа, потому что он от колена царей. И Бог и случайно, не случайно избрал Марию, потому что она от колена священников. И это было не просто избрано, это было для того, чтобы сегодня была полнота божества. Он был как стопроцентный человек, и этому нет сомнений. Почему? Потому что он прошел все страдания, все трудности, боли, горе, испытания, прочувствовал на себе. Я иногда бывает задумываюсь: я думаю, Господи, Ты опустился настолько, чтобы пройти мои тапочки, одеть на себя мои тапочки и пройти в них? натянуть на себя мою жизнь и пронести ее на себе, прочувствовать, чтобы понять, что мне нужно дать, что мне будет в радость, в пользу, а не на вред. Чтобы дать то, что действительно мне необходимо. Вот почему он говорит, что всякий принявший меня, всякий принявший, не увидит смерти. Он не говорил об этой земной смерти, которую мы сегодня очень часто отождествляем, показываем. И она всегда у нас перед глазами. Он говорил о той смерти, которая может наступить. Вторая. Он об этой смерти говорил, которая изначально она уже присутствует в нашем коде, ну, роде. Я не знаю, как еще объяснить. И он он именно от этой смерти, он говорит, что не увидит, а перейдет от смерти в жизнь вечную, вернется туда, откуда он и действительно принадлежит. Во имя Иисуса Христа. Я хочу, чтобы мы были благословены в этот прекрасный день. Еще очень много будет говориться о рождении Иисуса Христа. И много разных местописаний можно привести, и они будут все точны в десятку. Потому что вся Библия – это одна целая цепочка. Ее невозможно разорвать, сказать, что это не к этому, а это не к тому, а это не на сегодня, а это не на завтра. Каждый день, каждый день Богом данное живое, радостное послание тебе и мне, что Иисус Христос рожден тебе во спасение, тебе в радость, в освобождение грехов. В земного рабства. Но самое главное, воссоединение с Отцом Небесным. Очень часто у нас проповедуют, ну, может, и в других местах тоже, о том, что крест, который стал между пропастью, да, тобой и Богом, это стал мостик, Иисус Христос с собой проложил, чтобы пройти нам туда, где находится Бог а не стоять там, где мы его видим сдалека. Как богачи Лазарь, помните? Когда Лазарь на лоне Авраама, да? А богач там в гиене Огненной, он видел эту пропасть? Но, она говорит, оттуда к нам не переходят. И отсюда перейти тоже невозможно. Казалось бы. Но вот эта разрывная связь, которая сегодня Иисус Христос явил в себе, соединив эту разрывную связь. Будьте благословены, я хочу, чтобы каждого из нас эта связь наладилась, чтобы она была соединена тремя крепкими канатами. Знаете, какими? Отец, Сын и Дух Святой. Это неотъемлемая триединая связь. И если ты сегодня в ней находишься, никто тебя не сможет разорвать. Никто тебя не сможет оторвать от того, кому ты принадлежишь. Будьте благословенны, друзья, в это прекрасное время, радостное время. Слава Господу! Давайте помолимся.